Порой не вовремя, но всегда полезно. Со скоростью Сапсана из нашего носа вылетают пыль, аллергены и микробы. Почему вредно сдерживать чих? Рекомендуют не сдерживать приступы чихания. При задержке чихательного рефлекса могут возникать осложнения в виде воспаления слуховой трубы и уха, как у больных с ОРЗ, так и у здоровых людей. Животные и птицы тоже чихают, и по тем же причинам, что и люди. Вот так, например, чихает кролик. А вот так сова. Даш, а где у нас 13-й файл? Ну там в папке. Что с тобой? Загрустила. Есть мнение, что чихание может быть вызвано психологическими факторами – грустью, страхом, эмоциональным возбуждением. Так организм пытается восстановить равновесие в полости носа. Во время чихания в воздух попадает около 100 тысяч микроорганизмов. Поэтому, если чихающий человек не прикрывает нос в общественных местах, он может передать бактерии примерно 150 окружающим его людям. Топ-3 способа чихать правильно. На третьем месте чихание в ладони. Не самый надежный способ, потому что все, к чему вы будете прикасаться, обрастет заразой. На втором месте чихание в носовой платок. Но и это не лучший вариант, потому что платок пропускает брызги, которые опять же оказываются на ваших ладонях, а дальше по старой схеме. На первом месте чихание в локоть. Конечно, он попадет под горячую руку, зато ваши бактерии не отправятся в путешествие. Но что делать, если чихнуть никак нельзя? Например, во время выступления. Такое случится, я, наверное, буду терпеть до последнего, а потом сделаю вот так. Прошу прощения. Продолжаем. А может ли чих в зале отвлечь актера? Артистов это точно ни меня, ни кого-то другого это не собьет. Потому что, мы в материале, мы там. Единственное, что скажу, если рамки спектакля позволяют, мы, конечно, можем на это отреагировать. В некоторых спектаклях я это делал, мы это делали, можно абсолютно спокойно повернуться и сказать «Будьте здоровы». Если чихнуть хочется, но обстановка не самая благоприятная, есть несколько способов сдержать чих. Первый способ – потереть переносицу. Второй – зажать кончик носа. Главное, не перестарайтесь, а то у вас на носу вырастет слива. Третий способ – потереть мочку уха. И четвертый – прикусить язык. Все эти способы отвлекают ваш мозг, и процесс чихания моментально купируется. Вы ведь наверняка замечали, что если человеку, который готов вот-вот чихнуть, сказать «будь здоров», то у него ничего не получается. В чихательном деле есть свои рекордсмены. Девочка по имени Кейтлин Торнли чихает по 12 тысяч раз в день, 10 раз в минуту, круглые сутки. Подросток не ходит в школу и едва успевает говорить. Заболевание началось внезапно, и объяснить его природу медики не могут. Отдыхает от напасти Кейтлин только во сне. Во сне человек не чихает, потому что нервы, вовлеченные в этот процесс, находятся в спячке. О чихании есть один малоизвестный факт. Оно стимулирует организм вырабатывать гормон счастья, когда вы выдыхаете воздух, и зуд в носу наконец проходит. Так что чихайте, друзья, делайте это правильно и будьте счастливыми.